Ловля форели на колеблющиеся блесны. Это ведь, наверное, самая древняя приманка, но споры вокруг нее, кажется, только острее становятся с каждым годом. Да, это точно. И чем больше мы, казалось бы, узнаем, тем больше появляется каких-то, нестыковок и вопросов. Мы вот сегодня решили столкнуть две, можно сказать, полярные точки зрения. И главный вопрос, который мы ставим, звучит так. Колеблющаяся блесна — это в сущности просто кусок металла, где успех зависит от настойчивости, от настроения рыбы, от удачи в конце концов. Или это все-таки тонкий, сложный, я бы даже сказал, капризный инструмент, который требует глубокого понимания своей механики. Я сегодня буду отстаивать как раз вторую позицию. Я глубоко убеждена, что за этой обманчивой простотой скрывается сложнейшая гидродинамика, где, знаешь, каждый микрон изгиба, каждый миллиграмм веса крючка — все это имеет решающее значение. Это, так сказать, инструмент для тех, кто понимает. А я со своей стороны буду доказывать, что вся эта сложность, она надумана. Ее придумали, чтобы, оправдать и высокую цену одних блесен, и наши собственные неудачи с другими. Ключ к успеху не в каких-то там мистических изгибах, а в совершенно понятных вещах. В правильной подаче, в активном поиске рыбы, и в простом понимании ее поведения. Все остальное — это, извини, от лукавого. Что ж, позиции заявлены, и они, как мне кажется, совершенно несовместимы. Давай начнем вот с чего. Если ты говоришь, что это просто кусок металла, то как ты объяснишь один, очень простой и известный всем факт? Вот мы на реке, берем две блесны. Они могут быть почти идентичны по форме, по весу, по цвету. Одна, допустим, от известного японского мастера, другая очень качественная, но реплика. На вид почти не отличить. И мы ставим их в абсолютно, казалось бы, одинаковые условия. Тот же участок реки, та же снасть, то же течение. И одна блесна стабильно, заброс за забросом приносит поклевки, а вторая молчит. Просто молчит, как будто ее нет в воде. Одна идеально держит струю, а вторая на той же самой скорости срывается в бесполезный штопор. Если это просто кусок металла, почему такая разница? А я думаю, что ты упускаешь самый главный, самый непредсказуемый фактор во всем этом уравнении — самого рыболова. Ты говоришь про одинаковые условия, но они никогда не бывают одинаковыми. Когда ты ставишь дорогую, породистую, как говорят, блесну, ты же подсознательно в нее веришь. Ты ведешь ее, увереннее. Ты даешь ей больше шансов, ты делаешь проводку более вдумчиво, дольше держишь ее в перспективной точке. А когда ставишь реплику, у тебя в голове уже сидит такой червячок сомнения, а вдруг не работает. И ты быстрее ее сматываешь, проводка получается более дерганной, скомканной, ты просто не даешь ей шанса. Разница-то не в куске металла, а в голове у того, кто держит спиннинг. Мы ловим не блесной, мы ловим своей верой в нее. Подожди, то есть, по-твоему, это все чистая психология, а законы гидродинамики мы просто выносим за скобки. Это, конечно, очень удобная позиция, но она совершенно не объясняет чисто механические вещи. Вот почему одна блесна на быстрой проводке начинает стабильно играть, а другая, внешне точно такая же, сразу входит в штопор, то есть начинает просто вращаться как пропеллер. Для форели это ведь уже не рыбка, это какой-то непонятный мусор в воде. Она на такое не будет реагировать. Это же объективная реальность, ее можно в бассейне проверить, глазами увидеть, причем здесь вера. А при том, что рыболов должен подстраиваться под приманку, а не наоборот. Если блесна срывается в штопор, значит, ты ведешь ее слишком быстро для ее конкретной геометрии. Это не значит, что блесна плохая, это значит, что ты не нашел для нее правильную скорость. Та самая породистая, она, возможно, просто, имеет более широкий рабочий диапазон. Она, так сказать, прощает больше ошибок новичку. Другая же требует более тонкого, более деликатного подхода. Но это не делает ее нерабочей. Это делает рыболова, недостаточно опытным в данный момент. Мы слишком легко перекладываем ответственность с себя на приманку. Гораздо проще сказать «блесна не ловит», чем признаться себе «я не умею ею ловить». Но постой, ведь это и доказывает мою правоту. Если одна блесна требует одной скорости, а другая совершенно другой, значит, они разные. Значит, их геометрия, их баланс, их изгибы — все это создает абсолютно разное поведение в воде. А значит, это не просто кусок металла, а сложный гидродинамический объект, чьи свойства нужно понимать. Ты же сам себе противоречишь. Я не противоречу. Я говорю, что эти свойства — это не какое-то там секретное знание, доступное избранным. Это простые физические параметры. И задача рыболова — не медитировать над этими изгибами с микроскопом, а на практике буквально за несколько забросов понять: ага, вот это любит помедленнее, а вот это побыстрее. Это чисто практический навык, а не теоретическая физика. Ты усложняешь там, где все решается простым опытом у воды.
Мне кажется, мы сейчас подошли к самому корневому вопросу, который и лежит в основе всего нашего спора. Что же все-таки первично? Форма приманки или проводка, которую задает рыболов? Я абсолютно на 100% убежден, что проводка первична. А форма — это лишь отправная точка, не более. Опытный рыболов, который понимает, как реагирует рыба, он может заставить ловить практически любую железку. Серьезно, дай ему крышку от пивной бутылки, он ее согнет, просверлит дырку и поймает рыбу. Потому что он знает, что рыбе нужна не идеальная форма, а правильное, живое движение в нужный момент времени, скорость подмотки, положение удилища, короткие рывки, паузы разной длительности. Вот это настоящие инструменты. А сама блесна — это, скажем так, холст. Художник может нарисовать шедевры и на дешевом картоне, а дилетант он испортит и самый дорогой холст. Утверждать, что все предопределено изгибом металла, это значит обесценивать мастерство самого рыболова. Это очень красивая и, я бы сказала, романтичная метафора, но, боюсь, она разбивается о суровую прозу жизни и законы физики. Я бы сказала совершенно иначе. Форма — это фундамент и несущие стены здания, а проводка — это всего лишь внутренняя отделка и расстановка мебели. Ты не можешь построить небоскреб на фундаменте от дачного домика, как бы гениально ты потом не расставляла внутри диваны. Форма определяет абсолютно все. Она задает тот самый, как ты выразился, коридор возможностей, в котором рыболов уже может действовать. Широкая и тонкая блесна всегда при любой твоей самой гениальной проводке будет медленно планировать и осыпаться на паузе, а узкая, толстая, компактная всегда будет быстро тонуть и лучше пробивать струю. Ты не заставишь ее медленно парить, как бы ни старался. Форма диктует устойчивость на течение, характер колебаний, их амплитуду, частоту и, что самое важное, момент срыва в штопор. Проводка лишь помогает раскрыть тот потенциал, который изначально заложен в геометрии. А пытаться заставить блесну делать то, для чего она не создана, это не мастерство, это просто путь к разочарованию. Но послушай, именно в этом и есть мастерство, в том, чтобы расширять этот коридор, а не слепо ему следовать. Ты говоришь, что узкая блесна не будет парить. А я тебе скажу, что если вести ее на натянутой леске против течения, контролируя снос, она будет практически зависать в толще воды, очень соблазнительно покачиваясь. И это работа рыболова, а не заслуга формы. Мы своей проводкой можем компенсировать или, наоборот, усилить врожденные свойства приманки. Это и есть диалог с приманкой, а не слепое подчинение ее геометрии. Я не согласна. То, что ты описываешь, это не изменение свойств, это нахождение оптимального режима для уже существующих свойств. Ты просто нашел тот угол и ту скорость течения, при которых ее конкретная геометрия работает предсказуемо. Ты не изменил ее базовых свойств, ты лишь идеально под них подстроился. И это как раз доказывает, что понимать эти свойства необходимо. Нельзя подстроиться под то, чего не понимаешь. А самое интересное ведь начинается тогда, когда мы прекращаем активную проводку, и раз уж мы заговорили о паузах и падении. Да, это интересный момент, но для меня он тоже выглядит гораздо проще, чем его пытаются представить. Падение блесны на паузе — это, во многом технический элемент. Это переход между активными фазами проводки. Момент, когда мы даем приманке заглубиться, сменить горизонт или просто даем рыбе шанс ее догнать. Основное внимание рыбы, на мой взгляд, привлекает именно движение. Вибрация, блики, шум, а поклевка на паузе — это скорее, такая инерционная реакция. Рыба преследовала движущийся объект, он внезапно остановился, и она по инерции его атакует. Это не сама пауза провоцирует, а вот этот контраст между движением и его прекращением. Пауза — это пустота. Прости, но я не могу с этим согласиться. Это настолько противоречит всему моему опыту и опыту тысяч других рыболовов, что я даже не знаю, с чего начать. Говорить, что пауза — это пустота, да это кульминация всей проводки. Это не прекращение игры, это ее самая важная, самая выразительная фаза. Подавляющее, абсолютное большинство поклевок происходит именно на паузе, во время так называемого осыпания. В этот момент блесна имитирует раненую, потерявшую силы, умирающую рыбку, которая трепещет и безвольно падает на дно. Для хищника, который генетически запрограммирован на поиск самой легкой добычи, это самый сильный провоцирующий сигнал. Равномерное движение может привлечь внимание, заставить форель выйти из укрытия и следовать за приманкой, но именно это бесконтрольное, трепещущее падение на паузе заставляет ее совершить бросок. Это не инерция, это осознанная атака на уязвимую цель. Называть это техническим элементом — это, извини меня, совершенно не понимать, что происходит под водой. Постой, но ты же сама говоришь, бесконтрольное падение. В этот момент мы теряем прямой контакт с приманкой.
Мы не управляем ей, мы просто даем слабину шнура. Как это может быть кульминацией и проявлением мастерства, если мы в этом процессе, по сути, не участвуем? Это просто гравитация делает свою работу. Мы же говорим об управлении приманкой, а здесь управления это нет. А вот здесь ты глубоко ошибаешься. Мастерство как раз и заключается не в том, чтобы дергать за ниточки каждую секунду, а в том, чтобы создать идеальные условия для этого бесконтрольного падения. Правильно выбрать блесну, которая красиво сыпется, а не просто тонет камнем. Сделать паузу нужной длительности, не слишком короткую и не слишком длинную. Отдать шнур ровно настолько, чтобы блесна падала свободно, но при этом сохранить минимальный контроль для фиксации поклевки. Вот это и есть управление. Мы не дирижируем каждым движением блесны в момент падения, но мы создаем всю сцену для этого главного акта. И утверждать, что пауза — это просто переход, значит игнорировать саму суть работы колеблющейся блесны. Хорошо, я допускаю, что в этом есть твоя логика. Но это подводит нас к более общему вопросу, который мы уже затронули. Что важнее? Движение или его отсутствие? Скорость или тишина? Я все-таки считаю, что форель, как и любой хищник, в первую очередь реагирует на движение. Активная подача, сильные вибрации, яркие блики – вот что выводит ее из состояния покоя, включает инстинкты и заставляет атаковать. Тишина и неподвижность – это отсутствие сигнала. Это, информационный вакуум. Рыба не может среагировать на то, чего нет. Поэтому я сторонник более активных, динамичных проводок. Нужно показать рыбе, что по ее территории движется что-то живое и, возможно, съедобное. Которое наступает после движения и становится главным триггером. Форель может долго и с любопытством преследовать активно играющую приманку. Она ее видит, она ее изучает, но не решается на атаку. Почему? Потому что объект выглядит здоровым, сильным, способным дать отпор или убежать. Атака — это всегда риск и трата энергии. Но в тот момент, когда приманка проявляет уязвимость, то есть замирает и начинает беспомощно падать, вот тогда и происходит атака. Активная подача выполняет свою важнейшую функцию. Она привлекает внимание рыбы, выводит ее на позицию для атаки, разжигает любопытство. Но именно пауза, именно тишина после шума провоцирует финальный бросок. Это как в хорошем триллере. Напряжение создает не сама погоня, а внезапная тишина, когда герой замирает за углом. Именно в этот момент зритель ждет развязки. Так и рыба. Но ведь эта тишина не может длиться вечно. Если пауза будет слишком долгой, рыба просто потеряет интерес и уйдет. Значит, движение все равно первично, оно должно возобновиться, чтобы снова привлечь внимание. Выходит, что тишина — это лишь часть цикла, а не сама цель. Разумеется, это цикл. Движение привлекает, тишина провоцирует. Я не говорю, что нужно просто положить блесну на дно и ждать. Но нельзя умалять значение тишины. Считать ее просто отсутствием сигнала — это, значит не понимать психологию хищника. И это непонимание, как мне кажется, распространяется и на более, казалось бы, мелкие детали, например, на крючок. О, крючок. Для меня это самая простая и понятная часть всего уравнения. Крючок — это инструмент. Инструмент для засечки и удержания рыбы. Все. Его главная и, по сути, единственная функция — быть острым, прочным и надежным. Замена штатного тройника на одинарный крючок — это вопрос исключительно практический. Меньше зацепов за коряги, меньше травм для рыбы, если мы ее отпускаем. Говорить о том, что его вес как-то кардинально влияет на игру блесны, это уже, уход в какую-то эзотерику. Его масса, она же ничтожна по сравнению с весом самой приманки. Это все равно, что утверждать, что цвет шнурков влияет на скорость бегуна. Я не могу поверить, что ты, опытный рыболов, так говоришь. Крючок — это критический, это фундаментально важный элемент балансировки всей системы. Его вес, его размер, его форма, даже материал, из которого он сделан, все это меняет центр масс блесны. И это напрямую, самым непосредственным образом влияет на ее игру. Особенно на ту самую игру нападения, о которой мы только что так долго спорили. Неправильно подобранный крючок может полностью убить игру самой уловистой, самой породистой блесны. Он может сделать ее слишком статичной, лишить ее вот этого трепета на осыпании или, наоборот, заставить срываться в штопор при малейшем ускорении. И обратное тоже верно. Иногда замена крючка на чуть более легкий или, наоборот, чуть более тяжелый может оживить блесну, которая до этого казалась совершенно мертвой. Называть его просто инструментом для засечки — это фундаментальное непонимание физики приманки. Он ее руль и ее киль одновременно. Постой. Я согласен, что если повесить на 3-граммовую блесну крючок весом в грамм, это что-то изменит. Но мы же говорим о разумных пределах.
Разница в весе между тройником и одинарником нужного размера — это сотые доли грамма. Утверждать, что форель способна уловить эту разницу в игре, это, по-моему, приписывать ей какие-то сверхспособности. Мне кажется, мы просто ищем сложные объяснения для простых вещей. Чаще всего, если рыба клюет, она клюнет и с тем, и с другим крючком, лишь бы он был острый. Дело не в том, что форель улавливает разницу. Дело в том, что эти сотые доли грамма смещают центр тяжести и меняют гидродинамический профиль приманки. А для объекта, чья игра построена на тончайшем балансе между стабильностью и хаосом, это имеет огромное решающее значение. Это как в фигурном катании. Небольшое смещение корпуса и идеальное вращение превращается в падение. Так и здесь. Это не эзотерика, это чистая физика. И это подводит нас к главному, самому, наверное, болезненному вопросу для любого рыболова. Что делать, когда блесна не работает? Я и здесь придерживаюсь простого и практичного взгляда. Если блесна не ловит, значит, сегодня не совпали внешние факторы. Не тот цвет для данной освещенности, не та форма для текущей силы течения. Может быть, в этом водоеме у форели другая кормовая база, и она привыкла к другой форме добычи. А может быть, просто пассивное состояние рыбы из-за погоды или давления. Успех заключается в том, чтобы не упираться в одну приманку, как в икону, а постоянно перебирать свой арсенал, менять цвета, размеры, формы, пока не попадешь в то, что нужно рыбе именно здесь и сейчас. Это эмпирический подход, метод проб и ошибок. Не работает серебро — ставь золото. Не работает золото — ставь оранжевый. Это логично и понятно? А я считаю, что это путь самообмана. В подавляющем большинстве случаев причина не в блесне, а в непонимании рыболовом ее работы. Фраза «эта блесна не работает» чаще всего означает «я не умею работать с этой блесной». Нерабочая приманка — это, как правило, та, которую ведут неправильно для данных условий. Возможно, ей нужна более медленная проводка, чем ты привык, или, наоборот, более быстрая, на грани срыва. Возможно, ей нужна более долгая пауза, чтобы раскрыть свою игру на падение, а ты ей этого не даешь. Списывать все на не те условия или не тот цвет — это самый простой способ избежать анализа собственных действий и признания собственного непонимания. Это перекладывание ответственности с рыболова на кусок железа. Но ты же не можешь отрицать объективные факторы. Я сам был в ситуациях, и ты наверняка тоже, когда в течение часа перебираешь десяток самых лучших, самых проверенных блесен и ноль, а потом ставишь какую-нибудь простую дешевую блесну ядовито-розового цвета, проводишь ее точно так же, как и все остальные, и на первом же забросе получаешь мощную поклевку. И потом ловишь на нее весь день. Как ты это объяснишь своим глубоким пониманием? Это был просто правильный цвет в правильный день. Я объясню это тем, что понимание включает в себя и фактор цвета. Но оно не сводится только к нему. Рыболов, который понимает, как работает его приманка, он сможет подобрать правильную проводку и для серебряной блесны в тот день, чтобы спровоцировать рыбу. Возможно, ему придется работать на грани срыва, чтобы создать максимальную вибрацию, или использовать очень долгие паузы у дна. Он будет искать ключ в проводке, а не в цвете. А рыболов, который просто перебирает цвета, он действует вслепую. Он может случайно найти правильное решение, но он никогда не поймет, почему оно сработало, и в следующий раз снова будет действовать методом простого перебора, надеясь на удачу. Это разница между системой и случайностью. Мне кажется, это приводит нас к финальному главному разногласию. Я считаю, что не существует универсальных колеблющихся блесен. Невозможно создать одну приманку, которая будет одинаково хорошо работать в горном ручье и в стоячей воде озера осенью и весной для активной и для пассивной рыбы. Это утопия. Поэтому успех рыболова определяется размером и разнообразием его коробки с приманками и умением быстро и правильно подобрать нужный инструмент под конкретные условия. Это как у хорошего хирурга, у него много разных скальпелей, и он знает, какой взять для какой операции. А я скажу так. Возможно, и не существует универсальной блесны, но существует универсальное понимание принципов ее работы. И рыболов, который постиг эти принципы, будет успешным в любых условиях. Поняв, как форма влияет на игру, как баланс зависит от крючка, как скорость течения взаимодействует с весом приманки и как пауза провоцирует атаку, можно успешно ловить очень ограниченным набором приманок в самых разных условиях. Дело-то не в количестве железа в коробке, а в глубине понимания физики процесса. Такой рыболов не подбирает скальпель под операцию. Он понимает анатомию настолько хорошо, что может провести сложнейшую операцию одним самым простым скальпелем. В конечном счете я останусь при своем мнении. Не существует одной правильной колебарки. Есть лишь правильный выбор под конкретный день и конкретную воду. Практика, опыт и разнообразие арсенала. Вот путь к стабильному результату.
Постоянный поиск и эксперимент у воды, а не теоретизирование на берегу. А я скажу, что, возможно, универсальной приманки и нет, но есть универсальные принципы. И тот, кто их понял, будет ловить рыбу всегда, вне зависимости от того, сколько блесен лежит у него в коробке. Потому что он будет понимать, что и почему происходит под водой, а не просто надеяться на удачу. Это спор, я думаю, вечен. Он будет продолжаться столько, сколько люди будут ловить рыбу на кусок изогнутого металла. Но он, как мне кажется, показывает, что за каждым нашим забросом, за каждой проводкой стоит выбор. Да, выбор, доверять ли интуиции и слепому перебору, или все-таки пытаться понять физику процесса, который скрыт от наших глаз. Возможно, истина, как это часто бывает, находится где-то посередине. И сегодняшний разговор — это, наверное, лишь повод для каждого из нас еще раз задуматься о том, что на самом деле происходит там, на другом конце лески.